Тимур, чи чуєте ви нас? Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, перше питання, як ви себе почуваєте, чи з вами все нормально, в якому ви фізичному стані? Моє фізичне стані зараз нормально, мене тільки беспокоїть перепади давлення і серця, але це обусловлено тим, що я не брав в руки штангу вже місяць. Сьогодні місяць, як я нахожусь тут. І не нагружаю себе, і у кожного професіонального спортсмена, де того не проблема. Угу. Тимур, я не знаю насправді, що безпечно вам говорити, що ви можете нам сказати. Можливо, якщо ви можете нам надати цю інформацію, то скільки людей з вами знаходиться в захопленій будівлі СБУ, і як вони себе почувають? Ви що Тут якби у мене переміщення ограничене, я точно знаю. что со мной находится еще один человек, это военнослужащий. И примерно догадываюсь, что тут в одном месте еще есть два человека, и больше я не знаю. Но тут их приводят людей это регулярно, надо сказать. И многих отпускают на следующий день. Скажите, почему вас доси утрымуют? Які не знаю, які до вас претензії найбільше висувають? Зрозуміло, що на вас, я так розумію, ображені через те, що ви організатор спецбатальйону МВС, але ну, чому вас не відпускають і, взагалі, можливо, вас хочуть обміняти, чи що, чи вам відомо щось взагалі про вашу подальшу долю? Ну, що мені сказати на це? Я вам. Хочу сказать, что мне кажется, я попал в такую ситуацию просто, когда я не нужен там у нас наверху. И здесь, в принципе, то и не нужен, знаете, как вот взять, взяли, нести тяжело. И выбросить жалко. И не пойми, что делать со мной. И озвучить мне следующее, что предложение не поступало, по-моему, обмену. А хтось до вас взагалі звертався не знаю з керівництва країни, з представників антитерористичної операції чи з міліції? З, з, з достатньо серйозними людьми з Говорять всі говорять одно і ж, ми работаємо тебе осободім, ти держись. Я держусь, як була по сухнику. Я розумію, що я воєнний чоловік. просигал стойко переносить тяготы и лишения воинских служб. Я к этому, в принципе, готов. Меня интересует то, что, ну что, кто-то сделал что-то или нет. Вот и все. Я а... знаю, кто и что сделал точно. Это мои друзья, мои близкие, все они обо мне заботятся. В интернете выпустили ролики в мою поддержку Поддерживают меня всячески, снабжают меня питанием здесь. Спасибо вам всем, ребята, Лешенька, спасибо, что организовали сегодня акцию под Верховной Радость, где с моими портретами, с портретами таких же, как и я, ребят, вы призывали что-то сделать хотя бы. Это очень приятно. Танечка, спасибо тебе за ролик, который ты снимаешь мою поддержку. Я его видел это произведение, ты моя прелесть, очень благодарен. Благодарю всем, спасибо вам большое. Я действительно чувствую поддержку простых людей, и только их, своих друзей и своих единомышленников. Благодаря этой поддержке я еще здесь до сих пор и жив и чувствую, что смогу все перенести на своего ментрадик, потому что честь я имею присягу давал. Тимур, розкажіть, будь ласка, як ви взагалі ну, можете спілкуватися телефоном з нами? Як це можливо стало? Тобто вам дозволяють спілкуватися? Чи я скажу больше після того, як і сюди місія ОБСЄ, після того, як наша ОВД прислала сюди свого присутня, мені дозволили пользуватися телефоном і навіть в некоторої время дозволяли пользуватися інтернетом писал, там многое можно прочесть, как бы это все видно. Но в какой-то момент интернет у меня изъяли, поскольку, видимо, все-таки много писал. Зрозуміло, скажіть, ви маєте буквально ну, ще кілька хвилин, якщо вам щось потрібно, чи ви може, е, хочете звернутися до української влади, чи тих, хто може вас визволити, то, будь ласка, ви маєте таку можливість. Дякую, я хочу ще раз поблагодарить всех, кто меня поддерживает. Вадим Капсага, спасибо тебе за обращение. Его не прочитали, но ты обратился и поддержал меня, президент. Спасибо, дружище. Спортсмены, братья, я знаю, что вы каждый сейчас переживаете за меня. Я уверен в этом. Поэтому повторюсь, сейчас. не сдамся и буду до конца свое отстаивать. Спасибо еще раз, ребята. Украинцы, патриоты, І ділямишники, вам. Все. слава Україні. Ви можете ще кілька може слів сказати взагалі, як поводять себе там. Ну, ті, хто вас затримали, чи в принципі ви не можете про це говорити? Я не знаю, що може Я могу об этом говорити. Ви довго понімають, що я дізнаюсь ходимо вже місяць і. Здесь тоже люди, даже те, кто охраняет меня, это тоже люди. Я, в принципе, здесь со всеми в нормальных, ровных человеческих отношениях, с некоторыми даже почти в дружеских. Я человек коммуникабельный и не вижу врагов здесь. Они говорят об одних и тех же вещах. Они хотят жить в государстве без коррупции, без произвола органов правосудия, так называемого, которые у нас здесь защелило просто все это, без я не знаю, несправедливости в судах. Они такие же точно. Просто что-то их где-то столкнуло в эту сторону, непонятно мне. И я не могу достучаться. Ну до некоторых, мне кажется, могу. Думаю, но это такие же люди. Дякую вам, тримайтесь.